Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І у найближчі хвилини ми продовжимо говорити про результати виборів 2012 року. Гість програми народний депутат України Вадим Колесніченко. Вітаю вас, пане Вадиме. Здравствуйте. Пане Вадиме, як кажуть, парламент це, це те, що в якої, якої бачать громадяни виборці, їхні уявлення переноситься в Верховну Раду України. Це відзеркалення суспільства. Суспільство в такому випадку, аналізуючи ті показники, ті результати, які надходять від центральної виборчої комісії, наскільки дієздатним, на вашу думку, може бути цей парламент парламент сьомого скликання, тому що досить зараз активно обговорюють ваші колеги. Хто і з ким буде створювати тут більшість у Верховній Раді України? Ну я думаю, слідуючий парламент нічим не буде не від от нинішнього парламента. как вы уже сказали, парламент – это зеркальное отражение общества. Вот состояние общества, оно будет точно так же представлено и в парламенте. Для меня принципиально важно является то, что выборы прошли честно, открыто, честно, демократично. Это, по сути, признано всеми незаангажированными наблюдателями. И для нас понятно, очевидно, что никаких беспорядков, массовых, либо не массовых в стране не будет. Это самые главные вопросы. А вопрос, с кем мы будем сотрудничать, будем сотрудничать со всеми адекватными, прогрессивными, Проукраїнськи настроєними силами, які готові працювати і обіднятися для торжества програми президента України для людей, як ви прокоментуєте і проаналізуєте ту ситуацію, яка складається зараз на на окремих виборчих дільницях, тому що бачимо і Беркут, бачимо, і протистояння. Чим може все це завершитися судовими рішеннями? Это ничем не закончится. В итоге будут оглашены результаты. Для меня не принципиально, кто там побеждает, либо кто там победит. В любом случае результат будет подведен по всем округам, по всем участкам, по спорным участкам, по спорным округам. Будут приняты решения судов, которые вступят в законную силу и будут обязательными для исполнения семьи. К сожалению, надо признать, что... Вот эти конфликты, которые составляются на отдельных э, кругах, они связаны только с тем, что разрыв между кандидатами порой бывает 10-20 голосов. Конечно, нервы не сдают. Mm -hmm. К сожалению, средства массовой информации, как всегда у нас, показывают свою объективность. Например, э, ситуация Лобка. в Николаевской области, да. Почему-то показывают, что Беркут якобы что-то делает, и якобы там Беркут уничтожает бюллетени. Это является, ну мягко говоря, брехней прямой. Но при этом все забыли о первопричинах. А что же там произошло? А произошло там следующее. Там окружная избирательная комиссия закрыла бюллетени и протоколы в сейфе и принял решение не пересчитывать и не вскрывать. Что сделал господин Москаль, действующий народный депутат, с группой сторонников? Они проигнорировали решение законного органа, открыли сейфы и, по сути, произошло то, что сегодня произошло. Возникает вопрос, где же вот это хваленая объективность средств массовой информации. Все сейчас обсуждают действия Беркута. А что послужило причиной этого конфликта, господин Москваль со своими сторонниками, представитель объединенной оппозиции, это уже осталось за скобками. Еще чему мы научились. К сожалению, вседозволенность, она позволяет доводить до вот этих абсурдов. Что мы видим, даже вот в тех роликах, которые катают в ютубе, появляются парубки с удостоверением представитель средств массовой информации, он двух слов связать не может. Но он имеет право везде присутствовать и принимать участие. То есть надо здесь четко и однозначно в следующий раз принимать решение. Может быть, представители средств массовой информации, а не бандиты с удостоверением представителя СМИ. А это же запитание до них, кто отримал и на каких умовах, на каких пистолетах. Да это закон надо менять, потому что ну, это же вполне очевидно. Это реальные боевики либо в Ютубе распространяют информацию, кстати, по этой же технологии. Сегодня уже отработаны классические технологии создания пиар-повода. Они хорошо отслеживаются и анализируются специалистами. Мы видим, стоит, с трех точек ведется съемка группа людей, которые создают конфликт, группа людей, которые орет там, вбивают там газ, давиться, банду геть, а потом со средства массовой информации, мы все с удовольствием смакуем. По сути, постановочные вещи, которые были специально подготовлены для создания конфликта и отвлечения внимания от главного, от того, что там по сути происходит. Этими вещами страдает, конечно, и оппозиция объединенная, но лучше всего подготовленная Бойовий порядок – це господа із свободи, пане Вадиме, повертаючи до запитання дієздатності Верховної Ради сьомого скликання, то виникає запинання, тому що час від часу з'являються такі знаєте гасла чи заклики, що от мовляв складемо 150 мандатів, і знову ж таки Прекрасно. будуть позачергові вибори. Це юридично можливо, оскільки ви юрист а, і чинний депутат? Для того, депутат. щоб слежити повномочі, треба їх отримати. а потім слеження повномочі та визначає дійствуючі состав Верховного Совета. А это заставляет дети в памперсах, которые обгадились, потому что они потеряли деньги, которые им дали. Они их, по сути, разворовали. Ну, для всех очевидно, понятно, выборы по спискам показали. Впервые за 20 лет правящая партия в условиях тяжелейшего кризиса и проведения большого числа реформ победила. Это реально. Вот Победу по спискам никто не отрицает. Конфликты в отдельных округах. Обратили внимание? И заявление «Мы сложим мандаты» о чем это говорит? Это либо узурпатор власти, либо фашист, который заявляет, либо мне все, либо все остальные бандиты, и мы проиграли. Мы mm. уже имели спектакль под названием ⁇ Все пропало ⁇ Страна не умерла, не умерла. Айдемся без тех, хто не готові в парламенті. Звичайно, правляча партія перемогла і набрала там, рекордну кількість голосів, повторюючи попередні вибори до парламенту. Але якщо сумувати ці всі показники, то десь ну, вколивається це все. Ну, тобто, я, в є, є, є запитання. Будуть працювати люди, які желають і хочуть в інтересах України, а не для удовлетворення політичних амбіцій своїх лідерів. Сегодня понятно, парламент будет работать, парламент будет работать стабильно, потому что, ну, я думаю, умных людей, адекватных, больше, чем политиканов, которые заигрались. Вот эти люди, которые играются уже седьмой год в политику, они уничтожают Украину. Они что, хотят создавать новые парламентские избирательные процессы? Они что, хотят еще раз попытаться додавить страну? Они не видят страны, они себя в этой игре только видят. Это мальчики и девочки в коротких штанишках, в памперсах, которые боятся нести ответственность за то, что происходит в стране. Серьезный политик такие глупости в принципе допускать не имеет права. Пане Вадиме, ну, если вы видите страну, то, возможно, прокомментируете то, что линия голосования Схід-Захід во время этих выборов показала, что що... В принципе, Украина, она делается на два то це схит и Захид. Схит – это ваша ну, перемога, ваших коллег. Західна Україна не имеет там, Ну вы знаете, я вас расстрою, что даже э, на Западной Украине, в мажоритарных округах, э, у нас в отдельных местах победили представители партии регионов. Ну, это вы, нет, кискаришь, потому что в Маколавии так само можно. Но это же ни о чем не говорит. Это первое. И второе, я же знаю, как, как представители э, победившей на Западной Украине политической силы, когда собирали людей, членов участковой комиссии, мы эти видеоролики мигрили. Ми Если мы проиграем, мы вас всех закатаем в асфальт. Это вещи, мы вас закатаем у асфальт, вот так это казалось. Поэтому э, то, что там происходило, я тоже хорошо понимаю, тоже хорошо знаю. И то, что сегодня коричневая, по сути, трагедия для Украины, страна, которая пострадала от фашизма больше всего, это действительно очень тревожит. Это действительно проблема нашего общества. И в Европе очень все встревожены тем, что происходит в стране, с точки зрения того, что политикум Украины начинает коричневеть. В 30-е годы прошлого века в Германии показывали, куда ведут такие лозунги и куда ведет такое вот отношение. А, пусть они там их покусают, пусть они там друг другу морды побьют. Да, я полагаю, что эти мальчики идут для того, чтобы показать свои бицепсы, в том числе. Чи тривожить вас та ситуація, яка склалася в столиці, тому що бачимо тут ну тотально Нічого просто перемагає опозиція, і до речі, тут дуже важливо. Ми ж не маємо мера столиці, міського голови і в цьому контексті чи будуть гальмуватися ці процеси, оскільки було видно, що столиця все ж таки залишається опозиційною да будуть... столиця. Не залишається опозиційною. якщо ми візьмемо во увагу, то ми зазнайом, що і як тут відбувалося. Це перше. Выборы мэра – это совершенно другой расклад, это оценка деятельности того или иного кандидата. А по поводу вот этих вот спектаклей, которые на участковых комиссиях происходят, я могу вам привести собственный округ, где я избирался в мажоритарном порядке. Самое интересное, почему-то у нас, как и по всей стране, все проблемы происходят от кого? Представители удар, оппозиция, свобода и ботевщина. У меня в округе все нормально. Проблем как бы вообще не возникает на протяжении всего избирательного процесса в группе комиссии была попытка сорвать работу комиссии. Кто там был представителем? Представители удара, представители ВО объединенного оппозиции. Один вообще забрал печать, забрал талоны на бензин, забрал деньги, до сих пор его милиция ищет. Один тоже от удара деятель сначала просто блокировал принятие присяги всеми членами участковых коми... Уч... коми... участковой комиссии. На протяжении, в конечном итоге, решением судом его отстранили и назначили другого. За два дня до выборов он вдруг вспомнил, что он когда-то кем-то был, и начал пытаться блокировать работу комиссии. Вот у меня в округе, в участковых комиссиях поступило около 150 заявлений о различных нарушениях, которых по сути не было. Но это было сделано для чего? Для одной простой задачи. Показать, сорвать работу, дестабилизировать ситуацию в комиссиях, напрячь ситуацию, нервировать людей ну, при, при очевидном перевесе, который, скажем так, был ну, сторонниками, которые голосовали за меня. Пане Вадиме, до речі, от як відчуття, коли ти обираєшся по мажоритарному округу, а не десь в тому списку. Тебе ніхто не знає, крім твоїх рідних, близьких і колег по партії. Тобто ну, я це шов... спілкування з людьми. Що воно дає насправді? Ну, Мажоритарки йшов осознанно, Я дуже багато треба добивався, щоб партія мене розрішила балотуватися в в округі. И мне в конечном итоге разрешили, правда, буквально... Да, кто навпаки хотел список потратить. Ну, ну, у людей разные взгляды, разные идеи. При этом две трети своего времени я провел в агитационном туре по Украине, агитируя за партийный список, потому что на этом условии мне разрешили работать в мажоритарном округе. Вы знаете, мажоритарный округ не будет сложно в том случае, если ты там работаешь все время. У меня за пять лет этой работы, даже несмотря на то, что я не представлял Севастополь, потому ну, что мы все же представлены были списком, но я как житель Севастополя. У меня работала общественная приемная, у меня было более 20 тысяч обращений в Севастополь. Каждому нужно было работать. Это повседневная работа была в школах, трудовых коллективах, различного рода мероприятия. Это твое личное участие, это твоя личная работа. Тебя видели. Это, да, очень тяжело. И это очень ответственно, поэтому я с удовольствием пошел в мажоритарный округ и считаю, что для меня, для меня лично это очень правильно. Мне нравится эта работа конкретно с людьми, когда в глаза-глаза можешь работать с человеком. И плюс это позволяет постоянно держать руку на пульсе, знать, что происходит в стране, и знать, какая нужна корректировка. Тіх інших дістуючих законів. до речі, до цього питання ми повернемось, як працювати з виборцями, як правильно з ними спілкуватися, бо для одних це спрацювало, для інших не спрацювало, у нас є запитання від глядача, які стосуються законотворчої роботи в парламенті. Давайте його послухаємо. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, якщо в наступному парламенті виникне така конфігурація, що опозиція буде в більшості, і вона буде ставити питання про відміну. вашего мовного закона. Как вы до этого поставитесь? Дякую. Спасибо. Ну, мы и так работали. Четыре года в оппозиции, только два с половиной года работаем в большинстве. Это право большинства, это право депутатов. Естественно, что эти вещи просто так не пройдут, потому что Конституционный суд подобные решения признает незаконными. Есть норма Конституции, которая определила, права человека, которые определены действующим законодательством, сворачиванию не подлежат. Но все остальное это от лукавого. Это первое. И второе. Для меня очень важна правозащитная деятельность на международном уровне. Конечно, будут привлечены все европейские институции, организации объединенных наций. И я буду продолжать делать ту работу, которой занимался и далее. Плюс работать с жителями Украины и поднимать их в защиту своих прав. На завершення нашої розмови повернемося до мажоритарних округів. Чому для інших колег оця технологія, ну це не технологія, коли ти віч навіть спілкуєшся з виборцями, вона не спрацювала. Казали, що і був підкуп, і якісь там маніпуляції, і гречку роздавали і, і концерти влаштовували. Але бачимо, що виборці вони пане Вадиме, стали більш свідомими на вашу думку. Ну, вы знаете, избиратели ничем не изменяют и не отличаются от своих же кандидатов и депутатов. Местами хорошие, сильные кандидаты проиграли хорошим технологиям. Хорошим технологиям и большим деньгам, увы. Но когда люди заявляют о прямом подкупе, нужны факты, подтвержденные решениями судов. Они будут, а есть что обсуждать. А рассказы «я проиграл, потому что кто-то носил гречку» Ну, я с этим не могу согласиться. А от того, что ты проведешь тысячу концертов в своем округе, <coughs> я могу четко сказать, это абсолютно не э, меняет расклад в ту или иную сторону. Я более 20 лет занимаюсь избирательными кампаниями, и всегда для меня было все очень четко и понятно. Uh -huh. э, хлеб и зрелищ это, конечно, полезно, но вопрос все равно организации голосования, получения голосов за тут совершенно другая схема работает. 30 секунд остается до завершения программы. Как вы поясните феномен свободы, сейчас его вот уже так называют, это протест выборцев против действующей власти или нет? Нет, это нормальная радикализация, которая происходит в эпоху перемен и нестабильности. Мы действительно сделали тяжелейшие реформы, мы шли на это осознанно, мы понимали, что будет конфликтная ситуация. Просто одно дело, когда ответственные политики это используют для развития страны, а другое дело, когда политики используют для борьбы за власть. Вот сложности в стране на эпоху перемен э, использовали представители свободы исключительно для мобилизации так называемого, э, так называемого патриотического электората. Ну я можу сказати, наступній кампанії та буде провалена. Ми що це дійсно буде йти так. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую, що прийшли до на нашого ефіру. Нагадую, що це була думка Вадима Колесніченка, народного депутата України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.